Приїхав з городу Надежина до Ярослава шукати Бога. Владежин не міг знайти, тому що друзі, там, веселі, все таке, ви знаєте, чим От. І що ви думаєте, знайшов я Бога, Бо, слава Ісусу, о, Він мене міняєш. І скажу одне, що просто я так вкратце трошки переживаю. Я не... Одне просив Бога, щоб дав мені сили, О, бути перед ним не младенцем, а бути рабом, бути рабом Господа О, і бути до кінця до кінця вірним. Як в Акпроведії пишеться, будь вірен до смерті і дам тебе вінець життя. І скажу вам ще, що в житті можна все змінити. Правильно? Стати бідним, багатим, машина, дом, все можна змінити. Але не можна змінити тільки смерть. Тому що коли вмер, все. Це вже все. І найголовніше просто знати, кожен день собі задавати таке питання, О. кожен день, вечором чи коли, чи утром, задавати таке питання, яке ти маєш час. Положення перед Богом. Сам собі просто задати питання. І все. Я собі задаю таке питання, і мене Бог міняє. Ну, і я дуже радий, тому що, тому що я ну, такої радості, я ще такої радості ну, не ощущав, нічого ну, не, не бачив. І хочу. Саме главное, от саме більше боюся в, в житті Я перший раз, я просто трошки волнувся, перший раз взагалі стою за патаним цей. Саме більше в житті боюся о, це щоб спіти, помінятися і прийти в царство міста. Тому що це саме найголовніше в нашому житті. Я вже за так, так щастя сьогодні. І бути до кінця роботи. О, слава Ісусу! За два дні напухла нога так, що я штанини її зняв. Якщо б я задержався ще на двоє суток, можна було б її витіляти ночі. Ну, я хочу присвідок за те, що Бог допомагає в нашому житті. Коли мені зробили операцію, О, на наступний день. Давали нам обізбальнищі. Ми чистили ногу, вже після того чистої ногу, робили перев'язки. І після цих обалюваючи голова було. І я на сьогоднішній день було отак. Буду я приймати свої обізбалюючись, і так. І пішов, овця Ну, Там вже ще по-живому. Тобі пороти, я вовні ні. Почала рвати там і рватися все. Я говорю, це ж крейс, зубов пішов, але я до Бога. І цей грав що робив операцію, мені говорить, Ну я сам чую. Я говорю, нормально, я ще починаєш шуткувати з ним. Він говорить, ну так. Да". У мене такі перші попадаються, що він ще. Якщо я анікдот не можеш сказати, якісь. Я у мене за анікта я закуплюся вже. Yeah. Ну і почистили мене, що зробили. Вони говорять, сідають каталку, бо в мене ось, каталку, тут на каталки завезли. А я мені, я своїм ходом. По стінки, по стінки, на одній назі куль куль, -куль пойшов до палати і, і чоловіка в мене лежить двоє. Я забувся, що обібалюваще. Я в мене обізбалюще своє. Ні, ми так розговорилися, бо в мене три рази а ввечері ну, мав си. Він ну, говорить, а де ж твоє я обібалюще? Я, З Богу в мене обізбалюваще. Так що говорить, приходь і до Бога, але там така палата, Ярослав знає там. Такі. Ну, В тоже там тіляють ноги, але до цього гречного ділася вкус курсі не тряю. Я сказав, що я піщу. Більше... Туди той світ я пішов, не хочу. Слава Богу, я хочу сказати йому спасіба і вам, хто за мене молився, і молився, і прибувайте з ним. Во ім'я ЦА і Сина і Духа Святого. Амінь. Хай Господь прибувають. Ну і Духом, так же саме, як Сергію їздили під Києв, у Мене теж хрестило Духом Святим. Я благодарю йому за все, що він нам дає. Амінь. Благословене Ім'я Господи. Амінь. Амін. Приємно чути такі свідоцтва, які яких. Раді засвяткували, що Господь тут дійсно живий, Він його скрестив. Знаєте, я думав, чи стоїть нагадувати такі події в такий святковий день. Але я думаю, що стоїть. Тому я зачитаю місце Святого Письма. Це написано в Івана від Луки, 23 розділ, з 32 вірша. ним на смерть і Бог злодієв. И когда пришли на место, называемые Лобные, там распяли его из злодеев, одного по правую, а другого по левую сторону. И Иисус же говорил, «Отче, прости им, его не знают, что делают». И делили одежды его, бросая жребий. И стоял народ, и смотрел, насмехались и уже вместе с ними и начальники, и говоря, «Других спасал, пусть спасет себя самого, если Христос избранный Божий». Также и воины ругались над ним, подходя и поднося ему уксус. И говоря, если ты царь иудейский, спаси себя самого. И была над ним надпись, написанная словами греческими, римскими и еврейскими, «Это царь иудейский». Один из повешенных злодеев злословил, злословил его и говорил, «Если ты Христос, спаси себя и нас». Другой же, напротив, унимал его и говорил, «Или ты не боишься Бога, когда ты сам осужден, но тоже. И мы суждение справедливо, потому что достойно я по делам нашим приняли, а Он ничего не сделал. И сказал Иисусу, помяни меня, Господи, когда придешь в Царство Твое. И сказал ему Иисус, истинно говорю тебе, мне не же будешь самой воють. Та, что судья, судья, твоим решением ты мне пожалуй и помог, Возможно, смертные учения заставят подвести итог всем тем бессмысленным исканиям и чудным сердцем начинаем. Но ты, не и не поймешь, поймет ли что-то это знает? Не приговор меня терзает, а жизнь, вся жизнь моя. Ну что ж, я в этой жизни обманулся. И в мир преступный окунулся, и вот сегодня ты и я. Я жертва, ты же мой судья. Ты не палаш, ты справедлива, мой путь преступный осудил. Но знал бы кто-то, как тоскливо, Порой во мне кричит душа, она разбита, но жива. И знал бы ты, как все болит, когда она во мне кричит. Ну что, железные решетки, привет последнему минуту. Последний путь судьбы короткая, меня с рассветом уведут. Прощай, земля, прощайте, звезды. Как ты чисты, тьмы. А Но прочь тоска и сердце слезы мне в час последний не нужны. Я не достоин сострадания, и сострадания не ищу. За все грехи и злодеяния свои жизни заплачу. Мир без таких, как я, спокоен, и в том не новость для меня что счастье для других, А я, я счастье ничего не достою. Лечи же время поскорей, Вот и рассвет, и скрип дверей Пускает нежную пустота. А вот и стражники. Ага. Тюремный двор, здесь все готово, Пред казнью пытка все стоят. И как-то медленно, сурово, Смыкаясь, облака летят прикрутили, лети, кажется, смочили. Ура, чего уже там ждут? Удар! Да так ведь раз бьют! Ударьте так, что закружилась земля и небо близких звезд. Ударьте так, что все забылось, чтоб, мука, чтоб мука отключила мозг. Чтоб я отвлекся на мгновение, один преступный, что творил. Сильнее, сильнее, ведь мучение справедливо заслужил. Вот кресло в плечи положили, да, больно. Только боль не там. Во мне больнее, во мне душа. Во а вот и холм. Вот положили, вот привязали. Острый гость, вот молоток, удар. И кость ванула молния внутри. И, и крик, и дикий крик в груди. И вот и все. Уже прибито. Ну что за боль терзает мозг? Ах да, рукой была пролита. И Прыская и кровь. и Горьких слез, и за нее велось немало. А чтобы больше сея зла, рука вторая помогала. У вот привита и она. кроваво красным полиною давила голову опять. А и не вижу, что со мной второго будет раскирать. Как рвут суставы гости эти, как воздух хочет заглотать, Второй распят, а вот и третий. Как больно бы голову поднять. Где я? Быть может, это снится разве есть такие сны? Какой-то гурки и смех толпы, Как опостили отделиться, Как сильно хочется воды. Вот третьего уже растяли, его быстро приподняли, А он лишь стонет, как отца. Да плюнь сверху со креста, Да стоит, и расстрой им сладость созерцания, Ведь все равно нам умирать, Да прокляни их на прощание, Ведь нам да нечего терять. Хочет безумный хаос, смерть и ад. Не слышу, прости, очень. Они не знают, что творят. Кто ты? О, Боже, неужели? Не может быть, как? Нет, не верю. Мессия, крест, бесовский бой. Зачем ты здесь, ведь ты святой? ты, окруженный рыбаками, как яркий здесь знаешь мрачной тьмы, ходил, ты душу мог глазами врачей понять, утешить. Ты тот необычный, но особый, о ком один лишь только слух мог воскресить погибший дух. Но этот крест венец терновый, черный лютой злая спесь, как я змеи. Зачем ты здесь? Как можешь ты за нас молиться? Взгляни, не видишь, разве ты, Как исказили зло, болица, Как травить бешенство умы? Что здесь тебе, святому, надо, ведь это ненависти и ада? Как можешь принять это зло? А ты, ты, который можешь все? А я не ну, встать не смел. Ты знаешь, вернуть хотят в один раз. А ты вот здесь. А ты страдаешь. Ты умираешь. Ты прощаешь и молишься за вашу нас. Прими одно мое моление, почему его скрывать не зря? Когда придешь в твое владение, там небе помяни меня. Мне этот смертный час, что близко так поставил нас, дороже стал всего на свете. Пал бы низко перед тобой. Что ты сказал? Я не ослышался, быть может, уже ужали это для меня. Сейчас слова святые. Боже, с Тобой в раю сегодня я. Где это зло, что бушевало, грехом измученная душа? Где эта гордость, что терзала и день, и ночь, и божьи? Там слова мира окруженные, проклятью преданного мира, и все разбойник на кресте, одним лишь Богом и крещенных. Тот мир, которого не знал, хотя всегда его искал, наполнил сердце и сознание и стал сладким и страданием. Последним краткой жизни мне и спасших из последних первых, зашел на небо, поняв верно, что Бог спасет и на кресте. Аминь.